Двухкамерный холодильник Indesit ES15A выполнен в белом цвете и сочетает компактные размеры с достаточной вместительностью. Он оснащен капельной системой охлаждения, стандартным компрессором и удобными перевешиваемыми дверями. Аппарат работает почти бесшумно, а его морозильное отделение и продуманное расположение полок позволяют хранить продукты с комфортом. Модель отличается простым электромеханическим управлением, ручным размораживанием обеих камер и надежной сборкой. Удобство в эксплуатации обеспечивают длинный шнур питания и плоская верхняя поверхность, которую можно использовать как дополнительную площадку. Холодильник экономичен в потреблении энергии и обеспечивает стабильное поддержание температуры. Среди недостатков можно отметить тугое открывание двери холодильного отделения, отсутствие ограничителей для установки вплотную к стене и сложности при перевесе дверцы из-за плотной нижней петли. В некоторых случаях встречаются окислы на сварных стыках, а при неправильной эксплуатации возможны наледь и шум работы капельной системы. Двухкамерный холодильник BEAD RCS K2072 сочетает компактные размеры с хорошей вместимостью. Он оснащен верхней морозильной камерой, стеклянными полками, светодиодной подсветкой и перевешиваемыми дверями, что делает его удобным в использовании. Тихая работа и аккуратный внешний вид позволяют легко вписать модель в любой интерьер. Холодильник обеспечивает стабильное охлаждение благодаря капельной системе, поддерживает универсальный климатический класс и сохраняет холод при отключении питания до 18 часов. Есть функция суперохлаждения, форма для льда и подставка для яиц. Энергопотребление соответствует классу А+, что делает модель экономичной. Из минусов можно отметить отсутствие системы No Frost, необходимость регулярной разморозки и возможное образование конденсата. Для большой семьи он может показаться маловатым, а скрытые ручки и нехватка полочек на дверце не всегда удобны. В остальном это надежный и практичный вариант для ежедневного использования. Двухкамерный холодильник Nordfrost NRB 121B выполнен в черном матовом цвете и сочетает стильный внешний вид с компактными габаритами. Он оснащен вместительными отделениями, стеклянными полками и перенавешиваемыми дверями, что делает использование удобным и практичным. Модель работает тихо, почти бесшумно, быстро набирает температуру и обеспечивает качественное охлаждение и заморозку. Материалы прочные и без запаха. Сборка аккуратная, а антибактериальное покрытие поддерживает чистоту и свежесть внутри. Из минусов отмечается туговатая дверца, отсутствие дополнительных полочек и перегородок в ящике, а также неполная комплектация без инструкции и гарантийного талона. Несмотря на мелкие недостатки, холодильник надежен, экономичен и хорошо подходит для дома. Комбинированный холодильник Indesit TIA-14 с верхней морозильной камерой сочетает компактность и вместительность. Продуманная организация полок и ящиков позволяет удобно хранить продукты, а тихая работа делает его комфортным в повседневном использовании. Морозильная камера расположена сверху, что удобно для быстрого доступа. Есть возможность перенавешивания дверей и полок, благодаря чему пространство легко подстраивается под потребности. Стильный внешний вид и экономичное энергопотребление делают модель практичной. Из минусов можно отметить отсутствие зоны свежести, ручное размораживание морозильной камеры и короткий шнур питания. Также на двери не хватает нижней полки, а легкое побулькивание газа при работе может показаться недостатком. Холодильник оборудован стандартным компрессором, имеет капельную систему размораживания, работает практически бесшумно. Объем холодильной камеры составляет 194 литра, морозильной 51 литр, чего достаточно для семьи. Двухкамерный холодильник Evolux FS 220 Bavli сочетает современный дизайн с функциональностью и экономичностью. Белый корпус с металлическим покрытием, скрытые ручки и светодиодная подсветка делают его удобным и стильным решением для кухни. Он оснащен режимами суперохлаждения и суперзаморозки, звуковой индикацией открытой двери
перевешиваемыми дверями и удобными колесиками для перемещения. Внутри предусмотрены многочисленные полки, ящики и 4 дверные полки. Морозильная камера расположена снизу и разделена на 3 секции. Холодильное отделение вместительное и удобно организовано. Есть 8 полок и 1 ящик. Подсветка равномерно освещает пространство, а капельная система упрощает уход. Модель работает тихо и почти не слышна, обладает экономичным классом энергопотребления А, плюс и стандартным компрессором. При первом включении возможно кратковременное нагревание стенок, а также иногда слышны жужжащие звуки. Покупатели отмечают хорошее соотношение цены и качества, легкость и компактность при достаточной высоте. К недостаткам относят узкий верхний ящик морозилки, ограниченную ширину для большой семьи и сложности доставки у некоторых пользователей.